Уникальный продукт, который восстанавливает легкие после гриппа, пневмонии, ковида. Также он полезен курильщикам, он помогает выводить всю слизь и мокроту из легких. Также он помогает при головных болях, мигренях, предупреждает инсульты, инфаркты, нормализует давление. Если у вас повышен плохой холестерин, он тоже помогает приводить его в норму. И это все биосеттинг, комплекс на основе полипринолов и дигидрокверцетина, полученные из таежных деревьев. В результате сложной многоступенчатой экстракции он получается из хвои пихты сибирской. Это уникальный продукт, аналогов которого нет на рынке. И сейчас его можно приобрести по очень выгодной цене. Успейте, сегодня финальный день нашей акции. Также вы можете еще посмотреть остальные продукты, которые у нас сегодня еще можно приобрести по выгодной цене.